Дядя Джонни, дядя Джонни, у него была ферма и пони. Он играл вечерами на старом рояле, его слушала лишь тетя Кони. Дядя Билли, жил так, как пираты любили. У него была шлюпка и табачная трубка, и попугай по имени Вилли. Тетя Мэри, не любила узкие двери. Она готовила вкусно, вязала искусно, и ее обожал дядя Лэри. Тетя Кони, с духами в стеклянном флаконе. Жила как актриса, любила ирисы и музыку дядюшки Джонни. Дядя Лэри, его обожали все звери. Он рассказывал сказки и часто был в краске, читал стихи тетушки Мэри.